Первая песня, которую я спою, будет «Когда запляшет звезда в воде», автор Рина Блэкетт. Когда запляшет звезда в воде, и ветер кудри твои взметнет, и кубок сверкнет в твоей руке, мы выпьем за чайки быстрый полет. Когда опустится ночь на дом и звездным светом смахнет печаль, мы кубки поднимем за дальний холм, за зов тропы, уходящий вдаль. Когда стоит черных тяжелых туч, развеет на тысячи миль окрест наш северный ветер с холодных круч, мы выпьем за добрый зеленый лес. Когда бледнее мигнет звезда и утро слабым мелькнет огнем, я чашу пью за твои глаза, за две звезды, что не гаснут днем. Когда под солнцем лазурь небес сапфиром ляжет в морское дно, и птицы звоном наполнят лес, мы выпьем друг за само вино. Когда задрожит паутиный нить и сон коснется тебя шутя, что ж вдруг, раз не за что больше пить, пой за поэта, за меня. Спасибо.